Добро пожаловать на борт моего корабля, и мы отправляемся в дальнейшие мехбои. И сейчас будем выполнять контракт на, значит, чтобы получить нам помощника. Тут малость случилась такая неприятная вещь. Я снимал уже этот видео, но он у меня немножко запоролся, так как во время обработки видео отрубился свет и все файлы испортились. И я снимаю сейчас по новой, поэтому кусочка нету. Там как рассказывалось, что, в общем, что нам открыли уже полеты и что мы должны спасти там одного парня. В общем, вот это вы пропустили. Ну а теперь мы попробуем в эту миссию все-таки рвануть и его спасать. Так, наш мех готов. Into. I'm picking up one friendly, just ahead of your current position. Unidentified enemy units engaging. И что ж, дамы и господа, да начнется бой. Ну и тут, видите, один как бы помощник есть, но он и так умрет. Потому что он всегда умирает. Ну, потом мы найдем другого, которого надо спасти. И я там немножко кое-что забыл раньше. Никак не мог к этому привыкнуть. Что? В общем, я все время забываю, что у меня лазер в торсе. То есть, куда смотрит торс, туда стреляет лазер. Ну и нам надо спасти археологические раскопки. Another friendly under attack, Commander. Straight ahead. Target destroyed. You made it. Thank God. Pick a target and have at them. Эй, куда убежал? Я не цели не вижу. Подсвети цели. Ты чё творишь?
Ладно, пошли включим генератор, чтоб турели включились. Are now online and active, Commander. Как же ты снес? Слава Богу, мне генератор. Target acquired. Вот он убегает, и я не вижу цели, не могу стрелять. Target acquired. Куда лезешь под огонь? Ладно, сейчас включим второй генератор. You're clearing these bastards out with some help, Commander. Spears send you? Yeah, said you guys needed some reinforcements. That's an understatement. My entire lance was wiped out. They came down on us like a ton of bricks, out of nowhere, wave after wave. Been holding them off as best I can, but I don't think I could have held out much longer. Well, we're here now, and we've got your back. I appreciate that. Seriously. Can't tell you how good it is to see some friendly faces. We still need to protect this site. Copy that, but they'll be coming back soon enough. Like I said, they attack in waves, and they haven't shown any signs of letting up. Ну и нам сейчас дают починиться. System offline. Acquire. Hostile contacts inbound. Looks like a mix of airborne and enemy armor, Commander. Target acquired. Destroy.
acquired. Target acquired. Target destroyed. Target acquired. Target destroyed. Target acquired. Target destroyed. Target acquired. Target destroyed. Сражаемся дальше. Target acquired. Target acquired. Target acquired. Выносимся дальше. New target acquired. А задолбали. Target acquired. Target destroyed. Destroyed. Блин.
the guy to kill Chun? Target destroyed. Target destroyed. Target acquired. Target destroyed. Target acquired. Защищаем шахты дальше. Enemy dropship approaching, Commander. Looks like they're bringing in the heavy guns. Ну вот и басяра приперся. Типа. It's ours. Жара. Son of a bitch. They're fielding two medium mechs. The bigger they are, the harder they fall. Let's go get them. Transmitting this force in the area is secure. Блин. Ауч, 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 ауч. Ну чё, малявка? Сейчас с тобой займёмся. Блин.
Ты посмел наших друзей нападать? Вот. Hang tight for now. I'm coming to pick you up. Copy that. Hey, Commander. Just wanted to say thanks for the rescue. Things were getting pretty grim before you showed up. I lost some good friends today. Good pilots. I don't think I could have held out much longer myself if you hadn't dropped in. I appreciate it. I'm glad we were able to help. Just wish we'd gotten here sooner. Me too. You know, we could always use another pilot. One with your skills, he'd come in awful handy. What do you think? After today? Hell, it'd be an honor to serve with you, Commander. Then consider it done. Welcome aboard. Ну и вот, мы получили новый уровень, да? Третий. То есть, вырастили нашу репутацию. Также мы получили вот такого робота. И получили нового пилота. Плюс еще 500 тысяч мы закрутили. И мы еще тут можем выбрать. Так, я на всякий случай... Ну, я возьму что подороже. То есть, вот это возьму. И вот это возьму. Вот опять, как видите, наши левели растут. Я вроде про это рассказывал, нет? В общем, чем пользуетесь? Там, допустим, вот, баллистикой, то есть пушкой, лазерами, ракетами. Получали урон, значит, растет сопротивляемость урону. Тут, так как перегрев, чтобы меньше был, в общем, растет тоже. Ну, а тут уклонение. И это все качается у вашего персонажа. Также, когда будете, вот сейчас откроется, что мы можем уже нанимать пилотов. Вот первого этого получаем, да. И, в общем, они тоже будут качаться. И когда мы будем их нанимать, надо смотреть, чтобы... У них было как можно, ну, вначале, конечно, таких не получите, но чтобы можно было их как можно больше прокачивать. Так, сейчас. Hi, Commander. Ой. Excellent work protecting that dig site. Забыл переключить на русский. A hell of a job. A chip off the old block were his exact words, referring to your father, of course. That's quite the compliment coming from him. As you know, your father and Spears did a lot of work together over the years. Proved quite lucrative too, for both of them. Hopefully, we can continue that relationship. Let's hope so. But we need more than one client if we're going to survive out here. That's what I wanted to talk with you about. Our next move. We're operating with a clean slate now, thanks to the new mercenary ID number Spears provided. A whole new name, new outfit. Now we need to get to work rebuilding our capabilities and establishing our reputation. Won't be easy, but nothing worth doing ever is. You up for it? What do you think? I think we better get started then. Plenty of war zones in the inner sphere where we can pick up work. A few safe harbors as well. Places we can hire more pilots, get our hands on cheap supplies. First, we need to earn some sea bills to pay for it all. Other than that, I see a bright future ahead of us, Commander. Me too. Speaking of the future, we have a pending transmission from IE already. Seems Spears has put the word out to his colleagues that we can be trusted to get the job done. Before diving right in, I recommend we head to one of the industrial hubs in this region. Pockets of relative stability where we can acquire new equipment and mechs, hire new pilots.
We have more mechs than mech warriors at the moment, so it would be good to expand the ranks. Repairs are cheaper in these regions too. Either way, I've marked the location of the IE contract on the star map. It's there whenever you're ready. Roger that. Thanks, Риана. You're welcome, Commander. Расти, значит, со своего, так сказать, репутацию, что мы должны, так как у нас сейчас как бы совсем, ну, новенький ланс, так называемый, то есть вот этот отрядик из 4 мехов, да, пока у нас только 3 меха, нам надо еще одного купить, и мы сейчас полетим в индустриальную зону. И вот сейчас я вам кое-что покажу. Значит, вот, посмотрите, ну, тут нам все объясняют. Значит, мы еще не летаем. Так. Ну, я это все уже знаю, да? В общем, вот, смотрите. Вы посмотрите, какая это огромная карта. Вы представляете, сколько времени займет тут облетать. Ну, и, в общем, как видите, вот тут по цветам. Это так называемые дома, то есть, ну, как не кланы, но тоже что-то похожее, то есть, как бы страны, или как их тут назвать, и их, вот видите, есть 5. Ну, тут по истории всей, там потом всякое бывает, и, в общем, вам придется за какого-то одного клана как бы бороться. Но, значит, против других, значит, вы будете противником. И теперь вот такой, как бы, тоже совет. Вы можете сражаться вот в таких местах, которые соприкасаются с каким-то, значит, именно вот этим домом, да? Потому что там, вот здесь, бывают всякие пираты, повстанцы. То есть вы не рискуете отношениями с другими домом, берете контракты в таких вот военных зонах и не рискуете этим. То есть вам не надо рисковать, что вы с кем-то плохие сделаете отношения. Ну и мы сейчас вот отправимся как раз вот в первый индустриальный хаб, так называемый. Только я, подождите, все-таки поменяю на русский. Да? Я все забываю. Это переключать вперед-назад. Меня, как говорится, это трудности не вызывает, что на английском. Но вам может быть что-то непонятно. Поэтому я буду делать так. Ну и вот, тут нам, значит, после того, как мы сделали эту миссию, нам открылся кооператив, то есть мы можем к себе приглашать других игроков, но, как я и говорил раньше, это очень большая заморочка. Во-первых, там всякие херни, там то вылетают, то не подключаются. Ну, в общем, пока лучше играть соло, а может позже как-то там что-то. Но я вообще не хочу играть в кооператив, как и говорил, мне так больше нравится. А если вы хотите с друзьями, то пожалуйста, моя камера опять чудит. Что-то не понял. Или это так залагало? Ну что ж, пробуем отправиться. И там починим наших мехов. Ну и вы еще пропустили, когда первый раз вот на этом транспорте, как видели, летишь, там показывают такое видео, в общем. И вот здесь можно покупать роботов. Опа. Давайте купим лакуста. Я бы хотел фаерстартера, конечно, купить, но на него мне мало денег. Так, а в это
Давайте посмотрим. Meet you in the ready room. Ну, тут объясняю тоже, как покупать пилотов. Я это все уже читал, вы почитайте сами. Ну и вот сейчас будем выбирать пилота. Так. За неимением лучшего. Бреттон ready, командир. Так. Не знаю. Слабый ты какой-то. И как вам такой? Finally! Got something for me, big boss? Нет, вы мне не нравитесь, ребят. Вы же меня извините. Но ты еще более-менее, у тебя защита какая-то. Ладно, тебя возьмем. Ready, commander. Тебя возьмем, так уж и быть. Так, энергетика, баллистика. Finally! Got something for me, big boss? Ой. Тик-тик-тик-тик-тик. Ладно, давайте попробуем в другое слетать, в другую систему. О, тут редкий мех есть. Конечно, мы его не сможем купить, но может хоть пилота получим, да. Чего? Мы его купить можем? Команда, старта, локуст. Во, мы этого узнали. Ну, а, нет, подождите, подождите. Пантера есть. Пантера нам не хватит. Давай вот этого возьмем. Я хотел бы, конечно, этого синего купить, но мне на него денег не хватит. Ready, sir. Let's get to work. Ах ты, блин. Вон дети хорошие. Я не тех взял, короче. Так, мне нужен этот. Вау. Мне нужен этот. Affirmative, Commander. I'll be in the hangar for pre-drop checklists. You're ready to stop wasting my time? Чего? Так, подождите. You're ready to stop wasting... Вот и как говорил, видите, вы очень много времени вот так будете проводить. You're ready to stop wasting my time? Так, у этого лазера до 5-го могут вырасти. Это... А у этого 2-2. Давайте-ка мы этого уволим. К сожалению, я, конечно, зря деньги потратил, но давайте я этого беру. Он хочет больше развиваться. You're ready to stop wasting my time? Ready, sir. Let's get to work. Так. Сейчас идем чинить. И
перекрасить. Так, мой оружие починить все. А еще кое-что. Вот я что хотел купить. Ну, надеюсь, я не наделал глупости. Так, тут. Так, теперь у тебя красочка, наша фирменная. Как вам такой шкелетик? А? Ух. Так, теперь раз, теперь ты. Вот у нас 4 робота. Так. Ну, надеюсь, что я сейчас не обанкрочусь. Нам по-быстрому надо контракт взять. Ай, хотя мы можем продать, что не надо.
tempo lama. Так, очистить сеть. Что тут? Погнали, попробуем пройти. Так, подождите. Надо на всякий случай засеяться, да? Да, я кое-что только забыл. Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal. Our target is a number of buildings somewhere on this world. General locations have been added to your map. I will update you once we have eyes on the objective. Acquired. Target destroyed.
Разносимся. Разнесли. Ну что, они не знают, как ко мне прийти, да? Я же упал. Ну пошли их забирать. Хотя у нас джетпаки даже есть. Так. F2. Moving to your 6, Commander. Один все-таки застрял. Все. Вспомнили. Погнали на вторую точку. И вот сейчас я играю с ботами. Команде, а вы так вот можете с друзьями бегать. Четвером, вдвоем, втроем. А те места, которые останутся не заняты, это боты будут. Но говорю, там еще та морока. Destroyed. Got enough
enemy destroyed. Target acquired. Target destroyed. Target neutralized. That was a great showing, Commander. Our benefactor will be pleased with our success. Now get back to the dropship, ASAP. И, кстати, когда делаете миссии, да, хватает, чтобы один из ваших мехов дошел до зоны забора, то есть, ну, где вас забирают. И тогда весь отряд, ну, улетает. Хватает одного меха. Если играете с друзьями, то лучше всего, чтобы самый быстрый бежал туда. Ну, у меня тут немножко такие подвисания, а как видите, вот мы сделали, значит, сделал миссию. Так, еще нам где-то возьмем эти два, поменяем этому лакусту, как его. Вот, я убил 9, этот убил 6, этот убил 13, этот убил всего 3. И, в общем, когда будете так, моя камера опять творит чудеса, да? В общем, не знаю, что тут случилось, но моя камера перестала снимать. Так что закончим без камеры. Задолбала меня эта камера, короче. Это тупая. Извиняюсь за выражение, но мне уже надоело. Просто. Ладно, так. Сейчас мы опять посмотрим, что тут у нас творится. Так. Тут что делать надо? Ну, ладно. Вы увидели, как говорится, как выглядит, значит, бои, как выглядит это самое, как сражаются боты. Думаю, на этом сегодняшнее видео закончу. Потом я уже буду разбираться, что там с этой камерой, и буду думать, что делать, снимать с ней, без нее. Потому что так тоже мне это самое, это не съемки, а какое-то дебильство.
согласны со мной? Так, тебе, локустик. Тебе. А, у тебя и так были эти пулеметы. Ну что поделаешь? Я виноват, я прозвал. Так что, получается, и оружие качается, или как? Я что-то не врубился. У него же, по-моему, не было этого. Ну, надо будет посмотреть после следующих миссий. Растет у него или нет? Так. Так. У тебя что творится? А, у тебя есть? Есть ракетки, да? А вот двое снаряда сюда не надо. Лучше сюда. Ну что ж, на этом мы сегодня заканчиваем. Спасибо вам, что вы приходите, что вы смотрите, что интересуетесь. Спасибо за ваши лайки, дизлайки, за подписки. Всем вам, как говорится, здоровечка наибольшего, наилучшей удачки как в прохождении играх, так игр, так и в реальной жизни. Ну а теперь пока-пока, увидимся в новых видео. Пока-пока.